Мните железо, как полотно вы мнете в корыте. Мните железо, будто вы мнете солное место. Мните железо, мните железо, мните и мните. Накануне я проснулся в темноте, дрожа от страха, и поспешно зажег свечу. Что-то жуткое я видел во сне. Анна улыбалась, да мужичок, мелкий, с клокоченной бороденкой, чем-то занимался, нагнувшись. А потом, как закричит те же самые странные слова: «Эль фо ле батtre фер, ле броя, ле петрин». Это было так ужасно. Уезжают навсегда поезда, их обратно не вернуть никогда. Отбывают поезда в долгий путь, их нельзя остановить, повернуть. Дым клубится из трубы, мы бежим, мы боимся опоздать, мы спешим.